Всем привет! Сегодня у нас очередной DAF с проблемой стук в моторе. Послушали мы, значит, этот стук. Отдает все в поддон, но звук такой не моторный, так скажем. На камеру это записывать бесполезно, так как звук только слышен, когда прикладываешь ухо к поддону. Вот, и мы решили, что это все-таки не поддон, а дело в коробке. Звук, похоже, идет оттуда, просто аккумулируется в поддоне. Сейчас разбираем коробку. Прокомментируйте что-нибудь. Ну, вы думаете, это стук не в моторе, да? Вы думаете, это стук не в моторе? Какой моторе? Я говорю, вы думаете, что это стук не в моторе? Не, это просто стук. Это просто стук, да? Сейчас подготавливаем коробку к снятию. Есть предположение у нас, что дело там, а не вовсе в моторе, как думает хозяин машины. Ладно, снимем коробку, начнем снимать сцепление и включимся. А есть кто-нибудь тут? Так, ну вот и сняли мы коробочку, сняли сцепление и слушаем. Это он на холодную вот так от себя ведет. Ну, а когда на холодную-то и не было ничего. Вот, а нагреется, что там с ним делать? Вот перестал. А если нагреется? Вот, мне кажется, это отсюда звука идет. Так он, видишь, он тебе вал отдает. И звук-то не моторный, самое главное, понимаешь? Ну что, давай выше. Так, ну вот, подшипник мы достали. Сами видим, как он шуршит. Основной шум как раз таки и проявлялся при выжиме сцепления. Вот, если кто знает, как работает маховичный подшипник, то он как раз таки только работает, когда мы отключаем коробку. Основная нагрузка на него приходится в этот момент. Поэтому при выжиме сцепления он так сильно и сверчал. Вот. В общем, ждем новый подшипник, новое сцепление. Потому что сцепление осталось 8 мм. Крайний износ сцепления 7. Сцепление тоже под замену. Ждем, когда все это хозяйственно привезут. Параллельно сейчас покажем, как поменять резиновую втулку на суппорте, не снимая сам суппорт. Прям поменяем это на машине. Бронзовой втулки там ничего не делается. Как видим, резиновая кончилась. Вся порвалась. Естественно, туда попадает грязь и пыль. Задерем кабину, покажем, как это сделать. Так, сняли колесо. Видим,
Колодки у нас сожраны неравномерно. Палец весь гнилой, но это болезнь дафовская. Сейчас будем менять этот палец, не снимая. Бронзовому ничего не делается, если там пыльники не порваны. Бронзовым втулке, как правило, ничего не делается. При разборке всех суппортов ни разу не видел, чтобы была сильно убита бронзовая втулка. В отличие от резиновой, которая убивается моментально. Так, это мы все свели. Везде все приклеено. Не ездит суппорт. Ну ездит, но хуево. Так, отворачиваем болт шестигранником на 14. И достаем палец. Так, открутили палец. Достаем вот в таком вот состоянии. Это нормальное его состояние. Их резиновых пальцев хватает ненадолго. Частая проблема этих суппортов, что этот палец разбивает. Все, сейчас будем доставать эту резиновую втулочку и задний сальничек. Поддеваем вот так вот отверточкой и начинаем выбивать. Подготовили посадочное место, почистили, побрызгал водышкой. Проверяем наличие сальника. Перчатки грязные. Да. Вчера выдавали. Вот так это все выглядит. Бля, где у меня этот-то? Оправочка-то. Так, вот такая у меня есть оправочка. Вставляем и заколачиваем. Побрызгал маленечко водышечкой. Это все втулкой заколочено. Вставляем пальчик. Втулку ничем не мажем. Категорически вообще ничем не мажем. Мазать ее нельзя. Дай молоток попрошу. Сейчас дам. Все, пальчик установлен. Как видите, все движется. Все плавненько. Можно устанавливать колодочки. Вот так выглядит старый пальчик. Палец ставили Аугер, Германия. Стоит 800 рублей. Вот такой ремкомплект. Ну вот все, колодочки мы поставили на место. Пыльники все целые, направляющие целые. Все, ставим колесо и отправляем машинку. Вот так выглядит конечный результат. Все происходит. Там большая направляющая. Там стоит бронзовая втулка, она почти никогда на дафовских суппортах не изнашивается. Поэтому ее менять смысла не было.
Поменяли только одно это. Вот самое больное место на суппорте. Так, по суппорту я думаю, что все всем понятно. Палец там бронзовый, он неубиваемый. За сколько времени я всего поменял 2 раза. Ему ничего не делается, он хороший. Если пока вода в него не попадает, он ходит и ходит. Так, ладно, продолжаем с дафом. Привезли нам новое сцепление, сакс. Диск мы уже установили. Так, вот он сам диск. Широкой стороной устанавливаем корзину. Выступил. На чем гласит соответствующая надпись. Сторона маховика. Все, устанавливаем. Устанавливаем корзину сцепления. Установили выжимной бабушкой кверху. Поставить его можно в 2 положениях, но ставится бабушкой кверху. Ролики все добрые, все крутятся хорошо. Мазать здесь ничего не надо, ни направляющую, ни ролики, здесь ничего не мажется. Иначе здесь от смазки набьется вот этой шняги. Все это еще зимой замерзнет и будет полный шлак. Ничего-то работать не будет. Потому что здесь ничего не мажем вообще. Слова совсем. Выжимной добрый. К нему вопросов нет. Все, будем накидывать сцепление в коробку. Видим новый подшипник. Сейчас проворачиваем двигатель, чтобы прищепка у нас оказалась внизу, чтобы потом можно было ее застегнуть после установки коробки, чтобы выжимной можно было застегнуть. Можно застегнуть сразу выжимной, потом коробкой попадать сюда, но мы ставим так, нам так удобнее. Сюда. Здесь все ослабили. Что там щелкает? Нет, там вроде. Здесь пружинку ослабили, вставляем коробку, а потом уже защелкиваем выжимной. Не, я вам принес, вон. Что делал? Так, вот видим у нас выжимной. Видим у нас скрепочку. Сейчас задавливать будем выжимной и защелкивать скрепку. Еще? Да нет, вроде там. Руку просунул. Ох, блядь. Окса рвется сейчас. Пизда руки чей-то. Ой, соскользнул. Все, застегнул, не ссы. Ты че? Че? Болтает, что? Нет, все на месте. Че ты, он же поджимается ПГУ. Все. Скрепка застегнута. Выжимной сидит в своем пазу. Ставим ПГУ. Мугу. Еще раз буду вспомнить, как оно было. Вот, так, наверное, Вот было. так, наверное, и было. Ты давай, не хули, блядь. Штаны только не заводи. Да-да-да, потому что надо выгребать. Ну нахуя было штаны-то срать? Так, малеха. Как Валек. Вот видишь, все. Сразу тут никаких люфтов не стало. Что ты? Все, скрепочка застегнулась. Выжимной дома. Вот так проще попадать и застегивать.
Отпускай. Все, скрепочка на Не месте. выпало. Нажимной тоже. Точно не вывалили? Все Нет, нормально. надо этот вороток. Вороток. Все, сейчас выкручиваем ПГО и пробуем, запускаем. Так, ну вот, автомобили завели. Все, вопросов больше нет. Как слышим, ничего не шелестит, ничего не скрежетает. Все хорошо, сцепление проверили. Все работает. Шумов, скрипов посторонних нет. Звоним хозяину, отправляем машинку. Ну, всем спасибо за внимание. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока. Прощайте.